Всем привет! Меня зовут Ксения Жарова и это Техно-Репортер. Корее создали мобильное приложение против смартфонов. Крупнейшая в стране телекоммуникационная компания KT Corporation совместно с Playground Seoul разработали приложение под названием «Семена сердца» – Seeds of the Heart. Эта программа поможет пользователям больше времени проводить с близкими. Концепция «Семена сердца» достаточно проста. Владельцам смартфонов нужно выращивать виртуальные цветы. Когда цифровые цветы на экране вырастут до полного размера, сервисная служба приложения отправит клиентам настоящие живые растения. Отличие такой программы от других виртуальных любимцев в том, что цветы растут тогда, когда пользователь не касается смартфона. Это свободное время по замыслу разработчиков можно использовать на общение с близкими и другие дела. Израильтяне разработали супер-смартфон за 14 тысяч долларов. Израильский стартап Siren Labs выпустил в продажу Android-смартфон Solarin, который, по заявлению разработчика, обладает криптозащитой военного уровня. Ценник за такой гаджет весьма не маленький – 14 тысяч долларов США. Речь идет о 256-битном AES-шифровании данных, применяемом вооруженными силами для защиты своих коммуникаций. Кроме того, на задней части смартфона предусмотрен отдельный механический переключатель для включения функции Security Switch, активирующий защищенный режим для безопасных звонков и текстовых сообщений. В Solarin из используются решения ведущих израильских и интернациональных компаний в безопасности, кибербезопасности, Zimperion, Coolspan и другие. Аппаратные характеристики для такой, мягко сказать, высокой цены не слишком впечатляют. У смартфона 5,5-дюймовый IPS-экран с разрешением Full HD, Процессор Qualcomm Snapdragon 810, 4-гигабитный рам, 128-гигабайтный накопитель, модуль LTE с пятью антеннами, сканер отпечатков пальцев. Розничные продажи телефона Solarin стартовали 1 июня. Компьютеры-рюкзаки – новый тренд в мире гаджетов. В рамках выставки Computex 2016 сразу несколько мировых компаний представили компьютеры-рюкзаки. Эксперты IT-индустрии и мира гаджетов уже прозвали это новым трендом. Для чего созданные компьютеры в виде рюкзаков? Прежде всего, их видят в использовании для виртуальной реальности. Причина проста – шлемы виртуальной реальности не могут долго работать без подзарядки, а домашние настройки Пока работают от сети, а это означает ограниченность. Чтобы сделать члемы VR более мобильными, а их обладатели более свободными в передвижении, производители придумали компьютеры в рюкзаке, которые всегда можно иметь при себе, закинув за спину. Одним из таковых бэкпэков является игровой компьютер MSI Backpack PC. Надел на плечи и виртуалишься без привязки к месту и розетке. Созданием компьютеров в бэкпак формате занимаются и другие компании. Отмечу, независимо от производителя, компьютеры в рюкзаке имеют вес 4,5-5 килограммов и позволяют подключать к ним практически любую VR-гарнитуру. Dell представила первый в мире 17-дюймовый гибридный ноутбук-планшет. Asus оказалась не единственной компанией, представившей на выставке Computex 2016 новые гибридные мобильные компьютеры. Компания Dell также подготовила к выставке Computex 2016 линейку новых мобильных ПК Inspiron ценами от 249 долларов, относящихся к категории 2 в одном. Среди них первый в мире гибридный ноутбук-планшет Inspiron с экраном диагональю 17 дюймов. Также эта модель располагает специальной инфракрасной камерой, обеспечивающей поддержку биометрической технологии Windows Hello. Для тех, кто считает столь огромный экран явным перебором для устройства подобного типа, производитель предлагает 13 и 15 дюймовую модель модели Inspiron 7000. Во всех трех случаях используются процессоры Intel Core 6 поколения представлен домашний робот Zenba от Asus. На выставке Computex 2016 компания Asus представила ряд интересных новинок. В их числе оказался и домашний робот Zenba, который сможет весело кататься по квартире, выполнять различные команды и пугать животных. Первый домашний робот стоит не очень дорого. Всего за 599 долларов каждый сможет забрать его к себе. Забавное изделие вращает головой с большим сенсорным дисплеем, Корпус робота круглый и обтекаемый. Все, что умеет робот выполнять несложные команды и выводить на свой экран информацию прямо так, как смартфон или планшет, только на колесиках. Впрочем, планшет на колесиках за 600 долларов, это довольно весело! Это были все новости рубрики, техно репортер. Оставайтесь с нами и всегда будете знать больше. Пока-пока!